Друзья, мы продолжаем наш эфир, наша онлайн-телеклиника «Доктор на работе». На телеканале «Доктор» мы работаем специально для вас, чтобы вы задавали свои вопросы экспертам в нашем эфире, в нашей студии и получали ответы на ваши вопросы, собственно говоря, от них, от лучших специалистов в своей области, в нашей стране. 8 800 707 08 27 – это телефон прямого эфира. Нам можно звонить и задавать свои вопросы самостоятельно, либо пишите нам в Telegram. Для этого есть QR-код в углу экрана. Сканируйте его, попадаете в Telegram-чат, там задаете вопрос, и я его зачитываю. Можно приложить материалы, заключения врачей, анализы и так далее, если это необходимо. В ближайший час говорим о хроническом кашле. Кашляем мы все периодически, это нормальный процесс, но иногда кашель может не проходить месяцами. И такой хронический кашель может быть предвестником инфаркта, может быть симптомом нижележащего заболевания, изжоги, например. Поэтому особое внимание уделим этой проблеме в ближайший час и поговорим о том, как лечить гипертонию, если лекарства вызывают постоянный кашель, что делать при изжоге, чтобы кашля не было, чтобы постоянного хронического кашля не возникало, и избавиться от этого кашля. И когда кашель все-таки может быть предвестником инфаркта. К нам в студию возвращается Алексей Леонидович Хухрев. Алексей Леонидович, как провели последний час? Ну как, на рабочем месте. На рабочем месте. Ну, сейчас тоже работа получается. Да. Только наши пациенты по всей России получается сейчас. Алексей Леонидович, давайте перейдем к теме. Что нужно знать о кашле, который мы называем хронический? Какой временной период мы имеем в виду, когда говорим, что кашель, он уже хронический, а не просто после ОРВИ кашляешь? Ну тут все очень просто. Если у нас человек кашляет больше 3 месяцев подряд, это уже кашель считается хроническим. Вот. Но при этом, так сказать, желательно, чтобы это было большее время дней, большее количество дней в неделю и большая часть времени в течение дня. Ну, скажем так, это уже, так сказать, более общее. Но основное, вот если кашель не отпускает больше 3 месяцев, это уже может переноситься в разряд хронических. То есть 2 месяца еще мы 2 не месяца можем еще мы сказать. присматриваемся, наш ли ты, товарищ, или нет. А если уж 3 месяца, все, иди сюда. Вот. Насколько это распространенная история? Это, по разным статистикам, 2-я или 3-я по частоте причина амбулаторных визитов к врачу. Это хронический кашель. То есть это очень распространенная проблема. Я думаю, что каждый человек так или иначе с этим хотя бы раз в жизни сталкивался. И, соответственно, тут надо просто понимать, откуда растут ноги, что от чего, и когда надо, скажем так, бить тревогу, а когда можно просто человеку объяснить, вот, в чем он не прав, и дать ему, так сказать, лечение, которое с этой проблемой так или иначе разберется. Всего вообще существует 4 основных причины, скажем так, хронических кашлей. Вот, причем мы будем рассматривать не кашли просто для порядка. Есть у нас хроническая обструктивная болезнь легких, хобл, вот, хронические бронхиты. Мы это сразу выставим за скобки, потому что это, в общем-то, тема для отдельного повествования, отдельной лекции, или как там еще это назвать, что мы тут делаем. Ну, в общем, это тема, которая требует, скажем так, совсем другого подхода, и, соответственно, и люди там другие, которые этим страдают. Да? Мы поговорим про хронический кашель без мокроты или с прозрачной, скудной мокротой. Вот то, что вызывает наиболее сложные, скажем так, вопросы и у пациентов, и у некоторых врачей, потому что не знают просто, что с людьми делать. Вот, потому что не понимают ни те, ни другие, а что тут является пусковой момент. В общем, если мы говорим про хронический сухой кашель или сухой кашель со скудной или с прозрачной мокротой, как правило, у нас есть 4 основных причины. Значит, если их перечислять, то это первая причина, вызванная верхними дыхательными путями и носоглоткой. Это так называемый
кашель по новой классификации называется кашель верхних дыхательных путей. По старой это назывался postnasal drip или синдром задней капли. То есть когда сзади постоянно что-то у нас из носоглотки стекает и раздражает и голосовые связки, и ротоглотку, и затекает трахею, и вызывает вот это вот постоянное раздражение, особенно если там содержатся какие-то, скажем так, инфекционные частицы, там, остатки бактерий, там еще что-то. Ну, потому что стекает сверху, это, как правило, когда у нас в придаточных пазухах носа, вот, а у нас 8 придаточных пазух носа, из них самые распространенные, ну, самые известные, точнее, это гайморовые пазухи, они самые большие, и вот когда гайморит там случается, ну, это, как правило, замечают все, потому что голос становится гнусавым, там из носа начинает там течь густая сливкообразная зеленая желтая гадость, вот, это болит, у человека начинают болеть зубы или там, когда он наклоняется, чувствует тяжесть. То есть такой человек оказывается у лор-врача или у врача общей практики достаточно быстро, ну, если он какой-то, скажем, не совсем на себя наплевавший. Вот. И то же самое относится к лобным пазухам, потому что, ну, во-первых, это больно. Во-первых, это больно, и фронтит, когда там постучишь, и человек там сразу ай, ой, вот, и все то же самое, тоже может быть ощущение заложенности, гнусавый голос такой противный, вот, фонация исчезает, потому что, собственно, суть лобных и максиллярных или гайморовых пазух – это резонаторы. Они придают нашему голосу звонкость, нашей речи, членораздельность, и человека с синуситом слышно сразу, он такой вот он, вот, да. Но это наиболее распространенные, которые легче всего диагностировать и достаточно легко лечить. Вот. А есть у нас еще две пазухи. Это основная пазуха, вот, которая находится достаточно глубоко. Она находится практически в самой середине черепа, сфеноидальные, вот, тоже пазухи, скажем так, они по размеру, ну вот, приблизительно вот такие, совсем маленькие, то есть с горох, но если вдруг там поселится какая-то инфекция, она, как правило, не вызывает никаких, скажем так, никаких болевых ощущений, но вот подтекать постоянно, вот подтекать, стекать, вот вызывать вот это вот все неприятности. Такие кашли, они, как правило, все-таки, как правило, случаются с утра. То есть человек проснулся, откаркался, вот, откашлялся, и в течение дня он более-менее там, скажем так, меньше это делает. Но, как правило, люди описывают, что вот так вот хрю-хрю такое у них вот случается, то есть они постоянно чувствуют, что что-то у них в задней части носа скапливается, и периодически им приходится прочищать горло, вот, и все такое. Вот. Но это первая причина. Вторая, это все-таки причина, связанная с рефлюксоэзофагитом, то есть с забросом желудочного содержимого в пищевод, и рефлекторно это провоцирует кашель, в общем-то, который может быть достаточно навязчивым, противным и тоже при этом очень часто бывает и в горле какой-то дискомфорт, потому что если кислота доходит до носоглотки, ротоглотки, она может там обжигать слизистую, слизистая сохнет, и человек такой часто болеет простудными заболеваниями, ну и вот этот вот кашель доставучий. Причем там не все так просто. Если изначально мы механистически рассматривали, что это вот типа там вот какой-то нерв, эта кислота раздражает, но на самом деле степень кашля может, в общем, никак не коррелировать со степенью выраженности рефлюкса. То есть может быть очень тяжелый рефлюкс, вплоть до того, что там из носа капает желудочный сок, а человек и не кашляет. А бывает, то он минимальный, вот, а человек вот прямо изводится, заходится и т.д. Вот. Это вторая. Это вот две причины мы рассмотрели. Давайте продолжим после ответа на звонок, потому что нам звонит сейчас Елена. Елена, здравствуйте, мы рады вас слышать. Добрый вечер, вы у нас в прямом эфире. Пожалуйста, задавайте свой вопрос Алексею Леонидовичу. Добрый вечер. Здрасте. Ну вот сейчас частично то, что вы рассказали, я как бы к себе немножко применила, но все-таки еще спрошу.
Вот у меня кашель уже 2 года. Мгм. И когда он только начался, я, конечно же, побежала, сделала КТ легких. Ну, Все конечно, хорошо. естественно, да. Да, и потом я вот начала обращать внимание, что все-таки после еды. Вот 1-2 раза в день после еды и откашливается. Мгм. И какая-то вот эта мокрота, даже соленая. Мгм. Вот. И я пошла к гастроэнтерологу, Так. проглотила, как это называется. В Вот. И простонародье там лампочкой нашли, называется, да. Ну, да, гастроскоп и проглотили, да. да, и нашли, ну, поверхностный гастрит. Так, ничего особенного. Ну вот у меня все это продолжается, и я не лечусь, но вот уже продолжается и продолжается. Днем я не могу лечь после еды. Мгм. Вот, наверное, так то, что вы сказали, вот Ну, какое-то вы минимальное потерпите чуть-чуть. конкретное, да. В конце я буду рассказывать, как это дело лечить. Я думаю, вы там для себя найдете то, что вам надо знать. И с Божьей помощью эту проблему получится забороть, потому что тут важно комплексное лечение. Потому что все-таки вот чтобы конкретно одна проблема, такое, конечно, тоже бывает, но, как правило, это всегда наложение. Вот, 3 проблем. И я попозже расскажу, что делать. Мгм. Поэтому будьте с нами, и мы в подробностях постараемся рассказать о том, что вам делать, и что в целом нашим телезрителям можно рекомендовать. Спасибо большое вам за обращение. Будьте с нами. Да, и спасибо, что по теме. Да, да, замечательно. Возвращаемся к причинам. 2 причины мы уже выяснили. Да, да. Ну, во-первых, я просто скажу, что это действительно то, что очень часто в моей практике встречается. Очень часто приходят люди с хроническими кашлями. Вот, ну, я бы так сказал, что в год, ну, человек 20 точно приходит, а то и больше. Вот. А если это помножить на 30, что я работаю, ну вот, то, соответственно, это получится много людей. Вот. Значит, третья причина – это астма, ребята. Это астма, вот, но для нее вполне характерная история все-таки. Это или спровоцировано аллергеном, или холодовая, или астма физической нагрузки. Для нее все-таки характерен симптомом является кашель в 4 утра. Мгм. Вот если у тебя в 4 Именно утра... в 4 утра? Да, да. Вот. Без предупреждения, получается. Ну, как правило, вот человек в 4 утра, это... вот причем первые 2 типа кашля, они, как правило, у тебя не будет. То есть ты заснул, спишь себе, и вот у тебя там, так сказать, нет проблем, а когда просыпаешься, начинается кхе-кхе, вот, и так далее. И причем, ну, есть же достаточно людей, которые, так сказать, в разговорном жанре трудятся. То есть это не только артисты, там, какие-то дикторы, но много руководителей, там, людей, для которых голос очень важен. И если там тебя постоянно душит кашель, вот, особенно там на каких-то мероприятиях, но люди, ну, подвергаются реальному стрессу. То есть, ну прям, ну, это может сильно очень попортить и карьеру, и все остальное. Причем нередки случаи, действительно, вот как только пациентка рассказывала, что кашель там может длиться годами. Годами. И вот так вот. Ну, в общем, короче, а для астмы все-таки характерны ночные удушья, вот, нехватка воздуха, кашель, будущий ночью. Вот. Ну и, собственно, как правило, к этому моменту уже, когда люди ко мне попадают, они уж так или иначе прошли спирометрию, там у них сделали пробу с венталином, вот, которая там показала прирост дыхания. Ну, то есть понятно, что здесь у нас астма, и тут в таком случае просто важно правильно человеку объяснить, что такое астма, какие у нее бывают, скажем так, степени, чем она может быть спровоцирована, и какие правильные подходы к ее лечению. То есть есть совершенно четкий алгоритм, вот как поэтому надо идти. И если ты человека в этот алгоритм помещаешь, и он все делает правильно, то на этом вопрос закрывается. Вот так или иначе. Причем есть молодая астма, есть астма зрелая. Молодая астма, это у детей, там, начиная там, с подросткового возраста или с 10 лет, вот где-то к 20 она, как правило, проходит практически у всех. Вот. А взрослая астма, она вот как раз появляется 40+, и вот она уже нехорошая не проходит, и человека мучает и требует уже системного подхода, системного лечения. Ну и мы не берем там экзотические причины, типа туберкулеза там и еще что-то. В общем-то, я очень давно не видел этого, к счастью. Вот. Но остается еще одна причина, это кашель хронический из-за каких-то опухолей в легких.
Тут все-таки характерно вот то, что нет утренней и вечерней зависимости, кашель долго играющий, такой достающий, когда появляется одышка, кровохарканье, но тут уже, так сказать, люди, естественно, бегут сдаваться, делают КТ, и дальше уже то, что находят и находят. Мы эту историю тоже не будем специально рассматривать. Вот. Просто надо понимать, что если у тебя кашель там без мокроты, но вдруг там появились прожилки крови там, или какие-то дыхательные там проблемы, скажем так, одышка и т.д., ну, это уже серьезно. Это уже серьезно. А вот основной вот этот вот кашель с прозрачной мокротой, это все-таки остается вот эти вот первые три причины. Астма, герпт или рефлюкс эзофагит и синдром задней капли. Но еще есть такое понятие, как по-английски reactive airway disease, то есть это, ну, скажем так, реактивная болезнь дыхательных путей. Это, ну, я бы ее назвал такой недоастмой. Так, почему? То есть она не требует, скажем так, применения, ну, она не дает бронхоспазма, она просто вот дает вот такой приставучий кашель, вот, но для нее не требуется там ингаляторы постоянные и какое-то более такое вот характерное для астмы лечение, но тем не менее тоже может быть достаточно противной, и она чаще всего бывает холодовой, вот там на холод или там на какую-нибудь пыль, там, ну, течет она легче, меньше и не приводит к ремодуляции легких, в отличие от астмы. Потому что если астма долго не леченная, она приводит, к сожалению, к необратимым уже явлениям, и такого человека как бы приходится, ну, скажем так, лечить, насколько это возможно, там, не жалея патронов. Так, ну, теперь мы давайте перейдем, наверное, ну, скажем так, к лечению, которое... К лечению, которое нас ждет Елена в том числе. Да. Но у нас есть звоночек от Галины. Давайте на него ответим, и тогда уже развернемся. Галина, здравствуйте, мы вас рады слышать. Какой у вас вопрос к Алексею Леонидовичу у нас в прямом эфире? У меня вопрос к доктору. Витамин D у меня 32. Так. Доктор, подскажите, пожалуйста, какую дозу мне начать принимать, чтобы получше его? Сколько вы весите? А? Весите сколько? Вешу я 59 килограмм. А лет вам? 76. 76. Ну, тут смотрите, если вот на это 32, это вы что-то принимали или это ваш естественный фон витамина? Я слышала вашу передачу и просто пошла и сдала. Ну, то есть вы ничего не принимали до того, как пошли сдавать, Нет. да? Нет. Ну, значит, ничего. вы относитесь к тем редким людям, у которых витамин D более-менее в норме. В принципе, вам много не надо. Я думаю, максимум 2000 международных единиц. Вот, и смотреть, чтобы витамин D не уезжал у вас больше 70. Вот, этого достаточно. То есть, если у вас свой фонд 30, вот, то много здесь не нужно. И смотрите, где-нибудь в апреле надо будет сделать, вот сейчас, если начнете по 2000 пить, где-нибудь в апреле надо будет сделать еще раз уровень витамина D, если он будет там где-нибудь в районе 60-70. На лето можно вам устроить каникулы до сентября. Вот, и вообще не принимать, а в сентябре сдать снова анализ. Если он упал, то снова тогда возвращаться. И не забывайте обязательно, что если уж вы пьете витамин D, в вашем случае обязательно надо к нему пить еще и кальций. Вот, и денситометрию неплохо бы сделать, чтобы посмотреть, в каком состоянии у нас там костная система, насколько плотность костей у нас здесь заслуживает добавления бифосфонатов или нет. Ну, вот если, так сказать, строго к витамину D, который вы озвучили, то тут 5000 уже будет много, 2000 самое то. Галин, спасибо большое вам за обращение. Желаю вам здоровья и рекомендации просто запомните и следуйте им. Алексей Леонидович, есть еще вопрос про витамин D. Давай. Из чата. Можно вопрос про витамин D? Да, можно. Делали анализ ребенку 11 лет. Результат 19. Это мало? Принимает 2000 единиц. Надо ли увеличить дозу? Лариса. Надо. Ну, у нас есть, так сказать, скажем так,
Обычно это вот то, что есть норма, она зависит от некоторых факторов, от возраста, от веса. То есть человек, у которого вес сильно завышен, я стараюсь у таких людей витамин D держать повыше, потому что все-таки он жирорастворимый, и не всегда его вот уровень в крови, если есть большой объем жировой массы, отражает реальную ситуацию с витамином D. Вот. Но в принципе, я бы, конечно, ребенку однозначно бы держал выше 30. 19 это мало, соответственно, дозу надо поднимать. Сколько там Аня принимает? 2000 единиц. 2000, я 5000 дал бы и посмотрел бы в апреле, опять же, перед тем, как солнце у нас появится. Если будет там какая-то хорошая цифра, ну, опять же, на лето ребенку можно дать и каникул. Мгм. Да, хорошо, спасибо большое. Вернемся тогда к хроническому кашлю. Да. Есть 4 основные Ну, причины. это 4. И- Я бы хотел еще поговорить о вспомогательных причинах. Не вспомогательных, а таких вот каких-то более экзотических. Ну, в частности, та же стенокардия или инфаркты, скажем так, особенно задние и верхушечные, они могут вот давать картину, ну, скажем так, каких-то хронических кашлей таких. Но дело в том, что это не будет длиться, ну, скажем так, 3 месяца. Да. То есть в моменте, да, вот это может вызывать, но это не будет давать вот такую вот постоянную доставучую картину, да. Да, там есть еще определенные проблемы с диафрагмой, если она пребывает там в хроническом спазме, там из-за каких-то зажимов в спине, это тоже может, но это уже называется притягивание за уши. Вот. А основная вот история все-таки это будет та, про которую я говорил. И ну, тут можно уже перейти непосредственно к практическим рекомендациям. Да. Поскольку я уже сказал, что очень редко бывает, только в книжках, точнее, бывает проблема в изолированном виде, а в жизни это всегда салат оливье и куча мала. Вот. Поэтому, когда мы начинаем лечить хронические кашли, мы к этому подходим так. Мы прежде всего стараемся высушить нос. Мгм. Начинаем Вот. с носа. Начинаем с носа. Как мы этого достигаем? Мы говорим, слушай, для того, чтобы тебе высушить нос и вот убрать вот этот синдром задней капли, будут нужны гормоны. Но дело в том, что пшикать гормоны на сопли, извините, вот, может быть, не очень литературно, но по сути, да, смысла большого нет, потому что человек их проглотит вместе с гормоном, и все это не будет работать. То есть для того, чтобы гормон работал, нужно, чтобы нос был абсолютно чистый. Это лучше всего достигается промыванием морской водой. Тут есть достаточно много нюансов. Правильное положение головы, когда ты это делаешь, чтобы не запшикать в гайморовой пазухи, а то потом будет это вытекать в самый неподходящий момент. То есть тут главное все делать очень-очень нежно, без экстремизма. Не надо так, чтобы у тебя в ушах все щелкало там, иначе можно допшикаться до отита. Вот. Через евстахиевы трубы закинуть в среднее ухо, и будет тебе ай-яйка. Вот. То есть очень аккуратно. Есть специальные такие вот баллончики пластмассовые, там растворяется необходимое содержание соли. То есть для того, чтобы хорошо отмыть, желательно, чтобы это был нормотонический раствор, то есть 0,9% натрий хлор. Но если брать на 100-миллиметровую бутылочку, то это будет четверть чайной ложки. Вот. Вы можете определить, достаточно ли вы растворили, потому что если вы растворили меньше или больше, вам будет нос щипать. А вот если вы в нос вот эту вот жидкость там потихонечку из этого баллона впрыскиваете, и вам комфортно, значит, скорее всего, у вас концентрация именно та, что надо. То есть физраствор, концентрация крови или плазмы. Вот. То есть начинаем с носа, чтобы носу да. было комфортно, когда мы промываем. Да. Значит, аккуратненько отмываем, потом очень также без фанатизма отсмаркиваемся. Одну ноздрю, подождали минуточку, потом промыли, ну, над раковиной это обычно делается, промыли вторую ноздрю, и так вот 2-3 раза каждую ноздрю промыть, потом аккуратненько отсморкаться, и уже потом мы берем гормон, это, как правило, мометазон. Вот, есть у нас несколько на рынке там торговых марок, какие-то с более простым пузырьком, какие-то с более сложным. Правда жизни такая, что капли спрея с простым пузырьком подделывают чаще. Потому что это просто вот просто. Да. Да, и я в практике своей сталкивался с тем, что вот эти вот гормоны
там вдруг не работает. Ты смотришь, думаешь, в чем проблема. Поменяешь на спрей со сложным пузырьком, там, с педалькой сбоку, и, о чудо, вдруг раз, и все получилось. В общем, это надо делать на вдохе, чтобы как можно дальше это залетало. То есть, по сути, Здесь уже задержал. можно на вдохе. Да, но это обязательно надо, чтобы нос был чистый. Ага. Это делается в каждую ноздрю по 2 дозы, 2 раза в день. И вот здесь самое главное, внимание, длительность вот этой вот истории должна быть минимум 6-8 недель. Мгм. Потому что иногда это назначают на меньшее количество, какой-то есть успех, но потом все возвращается. Поэтому минимум 6-8 недель, там первые 4 недели можно 2 раза в день, потом можно и 1 раз в день. Но вот главное, чтобы были соблюдены эти критерии. Мгм. Так, хорошо. Получается, мы верхушку проблемы. Мы Да. потихонечку Но начали мы распутывать. для начала отмыли нос, Да. он у нас готов. Да. Вот. Я думаю, что делать дальше, мы расскажем после перерыва. Да, абсолютно Да, так. чтобы не торопиться. Да, поэтому, дорогие друзья, после небольшого перерыва мы продолжим нашу беседу. Свои вопросы, пожалуйста, пишите нам в Telegram-чат по теме и не по теме. Если останется время, мы их тоже не обделим вниманием, а также звоните нам по телефону 8 800 707 08 27. Мы определили, что начинать лучше с носа, что нужно его сначала высушить. Поэтому, друзья, еще множество тем обсудим, поэтому, чтобы не остаться только с носом, будьте с нами и увидимся через 2 минуты.